Я не знаю, слышно ли это в этот микрофон, но я сейчас в парке, и тут птички такой трелью заливаются прям. Солнышко светит, листочки золотые, короче. Осень такая, которую, знаете, мы любим. Золотая, красивая, не влажная, без дождей, без серости и депрессии. Я осень не очень сильно люблю, это потому что у меня с ней связано много негативных эмоций на протяжении уже нескольких лет. Но в этот раз, конечно, прям вот просто кайф. К теме сегодняшнего видео у нас в стране, откуда я родом, относится, по-разному. С одной стороны, об этом не принято говорить, с другой стороны, это все равно всем интересно. Я имею в виду разговор о деньгах. Потому что, с одной стороны, у нас есть поговорка, что деньги любят тишину, и вообще не принято как-то выставлять на показ свой доход, свой достаток, как говорится, флексить своим дрипом и соусом. А с другой стороны, всем очень интересны ответы на вопросы Дудя, сколько ты зарабатываешь. Парадокс в каком-то смысле. А так как я нахожусь в Европе, я все-таки решил, что будет интересно людям узнать, что почем хоккей с мячом, сколько денег я трачу, хотя бы, в пределах одного месяца. И поэтому в течение этого месяца я фактически со всех покупок собирал чеки, чтобы потом сесть, подбить это все дело и рассказать вам. Выглядело это, конечно, вот так. Но я справился, мне удалось все это посчитать, и теперь я с вами об этом поговорю. Только давайте сразу с вами небольшой положняк. Просто перечислять товары, на которые я потратил деньги, это скучно. Я их разделил на определенные категории, я подбил общие суммы, сделал небольшое процентное соотношение, произвел небольшие бухгалтерские операции. Мне интересно рассказать о том, на какие категории я потратил больше всего денег, почему, зачем, то есть как-то это проанализировать и рационализировать, насколько мне позволяют мои когнитивные искажения и мой мозг, а также немножечко, в принципе, рассказать о том, как я отношусь к деньгам. Думаю, начать нужно с последнего, потому что, зная мою призму, зная мою точку зрения на деньги, вам будет проще понять некоторые мои мысли касательно того, на что я потратил, собственно, эти деньги. Начнем с простого. Деньги – это не самоцель. Не имеет смысла просто зарабатывать деньги, чтобы заработать деньги. Их нужно зарабатывать на что-то, их нужно инвестировать на что-то, их нужно копить на что-то. Потому что, я не собираюсь, например, отгрохать себе пирамиду или мавзолей и просто забрать с собой все богатство. Это бессмысленно. Я планирую заработать, какое-то состояние, чтобы потратить его в течение своей жизни, например, на свою зрелую жизнь, на свою пенсию, помочь своим родителям, помочь друзьям при случае. И потом, надеюсь, большую часть этого всего передать по наследству, чтобы мои дети, а потом, может быть, и их дети это все еще больше приумножили, еще больше передавали. Так, собственно, и становятся богатыми. Просто заработать деньги, чтобы иметь круглую сумму на счетах, кому-то, может быть, это мотивирует. Мне это не очень интересно. Второе. Деньги должны все-таки работать. Как я уже сказал, они, не должны просто быть какой-то вещью. Они должны что-то тебе давать. То есть это могут быть или дивиденды, например, если ты положил их в банк под процент, или ты их инвестировал подо что-то. Потому что просто деньги, они обесцениваются со временем. Мы все знаем, что главная фигня во всем мире, в экономике, это инфляция. Деньги теряют свою покупательную способность. 100 тысяч в одном месяце не равно 100 тысяч в следующем году или даже через полгода, например. Безусловно, нужно иметь какой-то несгораемый запас, желательно в вечно зеленых долларах, потому что евро могут не везде принять, рубли, давайте честно. А мертвые президенты могут открыть в экстренном случае очень много дверей. Деньги, они все-таки должны что-то делать для тебя. То есть, либо они должны крутиться в инвестициях, либо в банке, что-то делать. Либо ты их должен тратить, чтобы зарабатывать еще больше денег. Это как во всех кликерах, ты вкладываешься во что-то, чтобы потом заработать еще больше. В моем случае, например, это может быть покупка какого-то оборудования для съемки влога. Это может быть покупка подписки на Patreon, на блогера, чтобы узнать его знания о YouTube, как он что-то обрабатывает, как он что-то делает, каких-то курсов, еще чего-то. Или это может быть даже простая покупка билетов, чтобы я мог куда-то съездить и рассказать об этом, и за счет этого, увеличить аудиторию, чтобы потом YouTube все-таки дал мне какую-нибудь рекламу. Как вы уже могли понять, к деньгам я отношусь как к инструменту. Это ключ, который может открыть очень много дверей. Потому что, например, я свое высшее образование в России получил платно. Оба, и бакалавриат, и магистратуру. Не дошел головой молодой человек, чтобы поступить на бесплатку. Мне помогли в этом родители. Они дали мне этот ключ, благодаря которому я открыл двери, и благодаря которому я смог получить знания,
благодаря которому я смог познакомиться с людьми, потом впоследствии где-то найти работу, благодаря которому эти знания, которые я получил в университете, я прикладываю, например, рассказывая здесь что-то во влоге. Сами деньги не купили мне эти знания. Я их получил сам во время того, как я ходил в университет, ходил на пары, делал задания, общался с людьми. Но они открыли мне дверь. И за это, кстати, большое спасибо родителям. Но, пожалуй, все то, что я сказал до этого, это рационализация одной простой идеи. Когда я буду умирать, все, что я с собой смогу забрать, это моя память, это моя жизнь, это мой опыт. Это все то, что я прожил в течение своей жизни. И благодаря деньгам я могу узнать побольше об этом мире и уменьшить количество сожаления, которое я буду, а в лучшем случае не буду испытывать на смертном одре. Мысль довольно экзистенциальная и мрачная, но посыл в ней очень хороший. Я могу, например, не купить какой-нибудь чизкейк, который стоит дороже, чем в России, и потом думать всю жизнь, а вот могу ведь купить тот вкусный чизкейк. И на смертном одре, мне кажется, что память о том, что я все-таки купил этот вкусный чизкейк и съел его, будет дороже и, богаче в каком-то смысле, нежели чем отказ от него сейчас. И самое главное, я не из богатой семьи, я из семьи со средним достатком, как мы, в принципе, в семье считаем. Это не тот булшит, который вам пытаются прогнать о том, что средний класс начинается с 15 тысяч рублей. Нет. Не очень богато, не очень бедно. Бывали времена хорошие, бывали времена не очень хорошие. У меня бывали времена, когда у меня была зарплата, когда у меня не было зарплаты. Бывали времена, когда я мог себе позволить хороший кофе, а бывало, что мне его покупали друзья. То есть я стараюсь все-таки к тратам подходить рационально, насколько мне это позволяет мой мозг. Но хватит прелюдий. Итак, за месяц я потратил вот столько. 30 с копейками тысяч крон. Это очень больно осознавать внутри, потому что для меня пока что трата денег, к сожалению, она такая, скорее неприятная вещь, чем приятная. Но даже давайте так, не 30-40 тысяч крон я потратил, потому что это еще туда давайте включим сразу косты за общежитие, за проезды, за бургеры, которые мне не дали чеки. В общем, примерно, 40 тысяч крон у меня получилось. Я, когда покупаю что-то в Чехии, я пытаюсь обмануть свой мозг, и я округляю курс кроны к рублю к 4. То есть в среднем крона к рублю это где-то 3,5, 3,7, в зависимости от банка. Я умножаю на 4, потому что мозг очень хочет скрутить это в меньшую сторону. А умножая на 4, ты сразу примерно понимаешь, что, кого, куда, и тебе становится попроще это все дело считать. И вот у меня получается 40 тысяч крон за месяц. 160 тысяч рублей. Это 2,5 моих прошлых оклада на работе. Если просто сказать эту цифру, это дохрена денег. Это очень много. Но с другой стороны, я понимаю, что такой траты в ближайшем будущем у меня уже больше не будет. Например, у меня в категории хозяйства потрачено фактически 5000 крон. 5000 крон это 20 тысяч рублей. До хрена ли это? До хрена. Но что я включаю в эту категорию? Это всякие сковородки, сотейнички, поварешечки, ложечки, полотенчики, всякие моющие средства. И больше таких костов не будет, потому что я купил сковородку, и эта сковородка со мной может пройти сквозь года. Точно так же, как и сотейнички, и вилочки, и прочее. Разумеется, я мог бы купить это дешевле, но не факт, что оно бы мне прослужило так долго. Например, у меня нож, которым я сейчас пользуюсь, стоит, по-моему, 300 крон. Это 1200 рублей. Это шеф-нож, с хорошим хватом, с хорошей пяткой. Я бы мог купить нож в супермаркете дешевле. Допустим, в 2 раза. Я бы прям напрягся бы поискал. Но он бы хуже резал, у него был бы неудобный хват, его приходилось бы еще чаще затачивать, чем этот нож, потому что этот нож тоже не самый лучший. И каждая готовка для меня превратилась бы в ад. А я люблю готовить. Мне нравится готовить. Я хочу получать удовольствие от процесса. И поэтому, я потратил на нож столько-то, а не столько-то. Точно так же я мог бы купить сковородку какую-нибудь, хуже, чем та, которую я купил в Икее. И смысл? У него бы шаталась бы ручка, например, или покрытие бы слезло, или еще что-то. Скупой
чаще всего платят дважды. И если есть выбор один раз и возможность, кстати говоря, потратить чуть побольше, но в долгосроке это снимет очень много головной боли, я так трачу деньги. По крайней мере, что касается хозяйства. Да, там, у меня хорошие вешалки из Икеи, которые я знаю, что прослужат долго. У меня хорошие сотейники, у меня хорошая чашка, которая меня радует, да, с которой я вот пью чай или кофе, я прям смотрю на нее, я кайфую, хотя это вроде, казалось бы, обычная чашка, да, но она удобно лежит в руке, в ней удобный объем, поэтому мне кажется, что да, эти затраты, которые я потратил в Икее и на прочие хозяйственные вещества, они правильные. Например, у меня есть прачечная, да, в соседнем общежитии, куда я хожу за деньги стирать вещи. В принципе, в стоимость уже стирки заложено то, что там будет и кондиционер, и стиральный порошок. Но я один раз постирал со всем тем, что мне дает в этой стирке, и мне не понравился запах у белья. Ну, то есть вообще. Я пошел, да, потратил дополнительные деньги, купил нормальный кондиционер, купил нормальный порошок. И я точно знаю, что у меня вещи будут чистые, они будут пахнуть вкусно. Я буду вот прям их носить, и даже просто шкаф открывать, и будет приятный запах. Например, такой же логики я придерживался, когда покупал здесь одежду. Я приехал в Чехию с минимумом одежды. То есть у меня там одно пальто, 2 пары обуви, 4 футболки, там, брюки от костюма, ну, собственно, костюм, да, какие-то еще брюки, 2 пары джинс, шорты, носки, трусы. Вам реально вот bare минимум, чтобы выжить. Мог ли я с ним прожить еще дольше? Разумеется, мог. Было ли это комфортно? Не очень. Потому что, например, Мартинсы очень красивая обувь. Она идеально подходит для дождливой погоды. Она много с чем сочетается. Но в ней не всегда удобно ходить. В ней потеют ноги, вследствие чего ноги воняют, вследствие чего носки, например, тебе приходится менять чаще. А, например, одеть костюм и спортивные кроссовки — это просто, некрасиво. В моей, по крайней мере, системе красоты и стиля. Поэтому я решил, да, по скидке найти, да, какие-то все кеды. Я купил Севансы за 1600 крон по скидке, высокие, да, с конфикушем. Это при том при всем, что я очень скептически отношусь к фирме Vans, потому что, во-первых, ценник, честно говоря, для скейтерской обуви какой-то заоблачный. А во-вторых, предыдущие 2 пары у меня очень быстро развалились. Но я решил такой, вот хотел дать себе возможность и дать фирме Vans шанс, да, вот на эту технологию конфикуш, типа, которая позволяет комфортнее ходить в кедах. Потому что кто ходил в скейтовых кедах, это вот реально обувь, чтобы в ней кататься на доске. Она не для того, чтобы прям ходить, бегать и жить активной жизнью. Она не очень удобная. Ну, кроме конверов, но конвера не особо скейтовые. И тут смотрю, на них есть скидка, я решил такой, хрен с ним, последний раз, да, там дам шанс. И пока что они себя отлично показывают. Они уже прошли типа стресс-тест в 13 километров за один день. Я в них проходил вообще с кайфом. Они не раздраконились, они не скрипят, как конверсы, ничего такого. Мне просто в них приятно ходить и приятно на них смотреть. Они клево получаются на фотографиях, например. Они клево смотрятся с костюмом. Хорошая ли это инвестиция? Мне кажется, да, время покажет. Вот эта куртка. Я бы мог жить и ходить в одном пальто, с которым я приехал, но в нем довольно прохладно сейчас, потому что температура стремительно уходит к нулю. И я решил такой, бомбер по скидке, почему бы не купить? Он еще и двухсторонний. Кайф. Точно по такой же логике я купил себе, да, там спортивные штаны и спортивные шорты. Потому что у меня есть одни шорты, да, но когда они грязные, мне не в чем ходить, условно говоря, в комнате. Я могу ходить в комнате в джинсах. Но когда ты до этого 10 часов проторчал в джинсах, тебе хочется сменить одежду на какую-то более комфортную. В предыдущих видео вы могли заметить, что у меня есть фирменные вещи. Например, у меня есть Stone Island, у меня есть джинсы Carhartt. У меня немного вещей такого ценового диапазона в гардеробе. Но каждая из них для меня что-то значит. Например, джинсы Carhartt. Это вторая, по-моему, дорогая вещь, которую я покупал в своей жизни. Первая была все-таки Dr. Martens ботинки. Вторая, да, джинсы Carhartt. И потом уже был Stone Island. Или Stone Island, потом Carhartt. Не суть важно. Эти джинсы я купил, да, там на распродаже. Я мог их не покупать. Я их купил еще, да, там тогда, еще давно-давно в Москве. Но вот простой пример. У меня есть джинсы из H&M и есть джинсы Carhartt. И однажды в джинсах Carhartt я находился на учебе в магистратуре. И там вот как-то были криво сварены стулья. И там торчал, шов. Торчал из него такой острый кусочек. И я за него зацепился джинсами, услышал такой, знаете, вот треск, когда что-то рвется. И я подумал, все. Хана, я только купил джинсы, им пришел нуда, они пришли в негодность. На них ни следа вообще. То есть
не иронично и действительно правдиво то, что в Кархарте люди всю жизнь ходят в одном и том же. Они не выцвели, они не протерлись, у них не появились какие-то потертости на коленках. Они как были в день покупки, они такими же и остались. И с тех пор я пропитался к фирме Carhartt и к их подразделению Carhartt Work in Progress просто неимоверным, да, там, чувством благодарности и трепетом. Я хочу еще купить вещей именно из этой коллекции, потому что бронебойно, по крайней мере, джинсы так точно. Или, например, Stone Island. Та штука, которая у меня есть, пуловер, да, из Stone Island, стоит по тем деньгам 15 тысяч рублей. Это очень много за кусок ткани. Я могу пуловер себе купить за 1500 в Эйчике. Но, когда у меня родители уехали в отпуск, я им дал денег и попросил купить мне, да, в Риме, на родине Stone Island, потому что для меня это означало, что я могу заработать денег и позволить себе купить такую вещь. Ну и, кстати, Stone Island пока что за все стирки он не выцвел, да, там не поизносился, ничего. Тоже показатель качества. А есть джинсы из H&M, которые я один раз постирал, и на них остались следы от того, что они стирались. Но они стоили, да, там, кратно дешевле, чем Stone Island, кратно дешевле, чем Carhartt Work in Progress. И тут, да, вот встает все-таки вопрос. Я стараюсь к вещам подходить практично и эстетично. И вот я понимаю, что больше джинсы в H&M я покупать не хочу, потому что, ну, это деньги на ветер, я их купил, один раз постирал, они пришли в негодность. Я их постирал так, как нужно их стирать. А есть вещи, которые, да, там, я могу стирать спокойно, да, там, им ничего не будет. Ну, примерно такой логики я придерживаюсь везде. То есть, возьмем канцелярию. Я люблю вот в этом блокноте порисовать иногда. Ну, находит такое настроение. Или как-то украсить какую-нибудь запись, какую-нибудь заметку здесь. И очень часто маркеры, они просвечивают сквозь бумагу. Я решил дать шанс маркерам Posca, потому что в России я Posca не покупал. Очень дорогие маркеры. И я остался ими доволен. Они офигенно закрашивают, они офигенно, да, там, ложатся на бумагу, они не просачиваются сквозь бумагу. А это, кстати, не самый дорогой блокнот, не самое лучшее качество бумаги. Да, если бы я был бы художником, например, я бы вряд ли бы покупал Posca постоянно, если бы это не было моей работой. Но как обывал, я могу потратить, да, там, 65 крон за маркер и получить от него удовольствие. Или, например, у меня в категории, да, там, здоровье. Я купил массажный мячик, я мог его не покупать, да, там. Но у меня затекает иногда спина, когда я там долго сижу на стуле. И благодаря тому, что у меня есть этот мячик, я могу на нем прокатиться, и эта боль уйдет. Кайф, кайф. Мог ли я это не покупать? Мог бы. Но у меня бы тогда в жизни было бы чуть больше боли, чем есть сейчас. А теперь мы поговорим о категории, в которой все очень сложно и субъективно. Это категория еды. Отношение к еде у меня такое. Есть нужно много, есть нужно вкусно. Это я усвоил еще в армии, потому что когда я был поваром, я знал, что солдату нужно хорошо поспать и вкусно поесть. Хорошо поспать я никому не могу гарантировать, а вот вкусную еду я постараюсь приготовить. И я принес это правило уже в свою реальную жизнь. То есть я стараюсь так готовить не просто еду, а вкусную еду, и сервировать ее, и подавать ее, чтобы вот прям вот был кайф на всем этапе. Итак, еду я разделил на 3 категории. Это обычная еда, это junk food и это fast food. В фастфуд я запихнул не только Макдачки, KFC, Бургер Кинги и прочее, а также всякие кафешки, кофе to go. В общем, все то, что покупается на улице. В junk food я запихнул не только чипсы, кока-колы, но еще всякие булочки, например, корни и прочее. Базовая еда – это базовая еда, это крупы, это овощи, это фрукты. Я могу прожить на шнурочном бюджете, есть там овсянку с водой, например, да, не изгаляться особо, брать самые дешевые крупы, да, там, не брать дорогие сыры и так далее. А какой в этом смысл, когда я нахожусь в Европе? Ну, то есть у меня здесь нет санкций, у меня здесь есть доступ к вкусным тем же самым сырам. Почему я должен себе в этом отказывать? Мне родители сказали, типа, чел, у тебя есть деньги, вот, трать их на вкусную еду. Почему нет? Почему покупать дешевый сыр, если можно купить 4 дорогих, вкусных, да, и попробовать, какой сыр с плесенью в России, какой сыр с плесенью здесь? Ну, давай по порядку. В обычную категорию, например, я запихнул хлеб, да, обычный. В джанк я запихнул, например, булочки. Почему? Потому что я могу прожить без булочек. Но яичница с обычным хлебом и яичница с булочкой, как из Макдональдса на завтрак, это 2 очень разных завтрака. По крайней мере, по получаемому от них удовольствию эстетическому. Могу ли я не покупать булочку, как из Макдональдса? Могу.
Но если есть варик, ее купить еще и по скидке, и с кайфом позавтракать несколько раз, то почему нет? Почему не покупать, например, да, там, какое-нибудь интересное молоко? Почему не попробовать, например, какое-нибудь, знаете, альтернативное молоко, типа там овсяного шоколадного или еще что-то? Да, оно кратно дороже, чем обычное молоко. Я не буду покупать его на постоянке, потому что у меня нет прям больших проблем с непереносимостью лактозы. Ну, типа, раз или два попробовать, почему нет? Да, есть джанк, который, типа, вот откровенная херня, типа чипсов, кока-колы, пепси-колы и так далее. Я понимаю, что я вот купил, например, пачку чипсов Лейс, потому что таких Лейс, как здесь, нет у нас в России. Но я их попробовал, я такой, ну, прикольно, но больше тратиться на них как-то особо не хочется. У меня как просто это с детства пошло, мне в детстве нельзя было много есть всякого джанк-фуда из-за проблем с желудком, и впоследствии это, наверное, повлияло на меня в осознанном возрасте. Или то же самое с кока-колой и так далее. Да, я нашел какие-то лимонады, которые прикольные, которых нет в России, но пить их на постоянке мне абсолютно не хочется. Или вот эта вот категория вообще сложная сейчас будет, безалкогольное пиво. А теперь, когда все прокричались, дайте мне объяснить. Да, я пью безалкогольное пиво, потому что я не пью алкоголь уже довольно долгое время. И в России безалкогольного пива, ну, не очень много. Оно только сейчас начало обретать популярность. И в супермаркете ты заходишь, у тебя такой стендик, там, допустим, ну, давайте 10 марок безалкогольного пива, 10 вариантов. Из этих вариантов, ну, 3 можно пить. И только один из них вкусный. Типа в России я пил только Клаустхаллер, потому что это реально вкусное безалкогольное пиво. Вот во всех своих проявлениях. Остальное, ну, все прям вот... Я вспоминаю каждый раз, когда я купил безалкогольный Хугарден, я сделал глоток, и я его вылил. Здесь с этим попроще, потому что безалкогольное пиво в Чехии стоит, сука, дешевле, чем Кока-Кола. И его больше. И у меня сейчас джанка по ценам столько же примерно, сколько и вкусной и полезной еды. Столько же, сколько и обычной еды. Но мем-комедия в том, что джанка, например, в следующем месяце у меня будет по костам меньше, потому что в этом месяце я очень много пробовал нового, потому что я не знал, какое это на вкус. Я проверял все эмпирически. И теперь, например, в ноябре мне не придется покупать там 7 разных марок пива. Мне придется купить только 2, потому что знаю, что вот эти 2, они вкусные, на них стоит тратить свои деньги. С фастфудом все тоже не совсем однозначно, потому что есть, да, Макдональдс, есть KFC, в которой ты, ну, там, 1, 2, 3 позиции, которые нет у нас в России, ты попробовал, такой, ну, в целом, ну, так же. А есть, например, маленькие забегаловки, в которых там чизкейки, какие-нибудь макаруны, еще что-то, которое хочется попробовать, потому что это интересно, это прикольно. У меня только начала зарождаться вот эта вот традиция, да, ходить куда-то, да, там, на кофе с чем-то. Здесь эта традиция особое чувство развития не получит, потому что выбор сладостей не особо большой, по крайней мере, в городе Аламоутсе, к кофе. А сам кофе, сука, дорогой. И его мало. Могу ли я отказать себе в кофе? Могу. Я даже думаю, что, возможно, в какой-то момент в будущем все-таки приду к тому, что я сам себе буду его варить, да, там я еще кратно вложу денег, чтобы купить кофемолку вручную, да, там штучку, чтобы делать V60 себе заваривать. Не буду себе спокойно делать какой-нибудь cold brew, условно. Но вот сейчас, когда я вижу вот эти вот все маленькие забегаловки, все вот эти вот всякие верандочки, мне хочется получить опыт от нахождения там, потому что когда я был в России, и я смотрел на эти тиктоки, например, как ребята себя в каких-нибудь кофейнях что-то обсуждают, я думал такой, я хочу быть там, я тоже хочу, вот, да, там с видом на золотую осень попивать свой черный кофе, трапезничать чизкейком. Если есть деньги, почему бы не вложить их в эти ощущения? Опять же, возвращаясь, например, к обычным продуктам. У меня есть пачка макарон, которую я не могу доесть 3-ю неделю уже. Просто потому что, ну, во-первых, я не то, что сижу на какой-то диете или еще что-то, просто вот я ее один раз купил, и это могу себе раз-два в неделю сделать пасту. Я понимаю, что у меня уже таких костов типа на покупку макарон не будет в следующий месяц, потому что, блин, я бы эту упаковку доесть. Или то же самое с овсянкой, или еще с чем-то. Покупка круп, она, в принципе, да, там это процесс, который там, ну, месяца 2 тебя может закрыть, особенно когда ты не такой едок, каким являюсь я. То есть я ем плотно, но я не переедаю. У меня нет такого, что прям нужно тазик нахреначить. Нет, я стараюсь есть столько, сколько нужно. Мама, конечно, сейчас на этом моменте, когда посмотрит мое видео, скажет такая: у меня сын голодает в Европе. Нет, мам, я не голодаю. И пап тоже, я не голодаю. Все у меня в порядке. Я еще кисят ел какие.
на сырах-то забугорных. В общем, мне кажется, что когда ты в другой стране, в которой нет продуктовых санкций, и ты можешь что-то попробовать, это нужно пробовать. Я вот, например, на прошлой, по-моему, неделе, да, там в супермаркете купил себе 4 разных вида сыра. Или 5. Нужно ли мне вот для обычной жизни 5 разных видов сыра? Нет. Но я точно знаю, что я попробовал, да, там и понял, что вот это, вкусный пармезан, а вот это вкусный чеддер, да, вот с этим я хочу с сыром делать себе бутерброды, а с этим я могу сделать кесадилью, например. На еду стоит тратиться. Пожить на овсянке с водой мы всегда успеем. Господи, я без дизреспекта к овсянке с водой, это очень вкусное тоже блюдо, особенно если это вкусные овсяные хлопья. Но елы-палы, если есть варик, потратиться на что-то вкусное, почему нет? Вот как-то так я тратил деньги в этом месяце, я потратил очень много, когда там я сказал в начале. Я помню, что когда закупился в Икее, я увидел этот чек, я такой, господи, как больно-то, прям физически, какая-то сумма. От этого нужно избавиться, конечно, да, потому что деньги — это инструмент, которым нужно пользоваться, который нужно, да, там, улучшать, приумножать, но пользоваться, типа, бессмысленно испытывать боль от того, что ты используешь газовый ключ, например, или отвертку. Глупо у нас, да, так просто сложилось в голове, потому что все заработанные деньги, любая зарплата, это твое время с дисконтом. Никто никогда не доволен своей заработной платой, и если тебе предложат на $5 заработную плату выше, ты согласишься с счет того, что ты сохранишь тот же самый функционал. Это человеческая природа, это попытка вот это рационализировать затраченное время своей жизни, потому что жизнь, она ограничена, она конечна, мы не можем ее увеличить, как бы мы не можем посчитать, сколько у нее есть, и мы вот ее тратим, как бы переводим это в деньги. В этом такая вот затыка. Кстати, возвращаясь к Икее, самый чмошный чек — это чек из Икеи, потому что по нему невозможно понять, что ты купил. У тебя может быть не написан товар, даже вот этим икеевским, ктулху-танговским языком, каким-нибудь языком проклятий древних богов, а просто написано Икея 365, что ты купил за 99 крон. Что это был за предмет? Непонятно вообще. Типа, сиди, гадай. У меня половина таблицы хозяйственных предметов, потому что я очень много купил в Икее. Это просто что-то 45 крон или 99 крон. Что это такое? Хрен его поймет. Я вообще пришел сейчас к мысли, что у меня получается немножко безотходное производство, потому что я трачу деньги, чтобы получить эмоции. Потом эти эмоции я запечатляю на видео, выкладываю видео на YouTube, и за счет этого я могу гипотетически получить небольшой кэшбэк с этого. Морали у видео как таковой, наверное, и нет. Все, что я хотел сказать, я сказал по поводу денег. Да, не стоит сидеть на них, как на золотой куче. Старайтесь их использовать. Хотите, да, там, вы их можете не тратить, но тогда приумножайте, инвестируйте во что-то, чтобы, да, там, инфляция не сжирала это все. Потому что даже просто получая заработную плату одну и ту же в течение года, ну, то есть нескольких лет, я имею в виду, вы все равно получаете меньше, чем на момент, когда вы устраивались. Типа, если вам не индексируют ЗПХ. В общем, да, богатейте, развивайтесь, тратьте деньги на то, что вы хотите тратить. Кроме кофе из Старбакса. Кофе из Старбакса своих денег вообще не стоит. Вот, помяните мое слово.